подготовили наш кальян к использованию добавили лимон воды в чашу точнее не в чашу а в колбу подключили шланг ну сейчас пойдем за ледиком который будем закидывать сюда ну, это уже уберем вот у нас готовые угли вот у нас и то, что разные, так скажем, кальянные радости. Так. Ну, это в основном вот это без никотиновое, это без никотиновое, а это все остальные никотиновые. Ну, сегодня мы распаковали грейпфрут. Так, сейчас пойдем за ледиком вот холодильник и наш системный подход заключается в том что у нас лед автоматически еще наверно Наверное, пожалуй, льда нам хватит на заход. Наверное, нужно две таких чашки сделать. Ну ладно, сделаем две. Ну вот. Думаю, что льда нам хватит уже. Наверное, желательно это полное делать, потому что прохлада очень важна для хорошего вкуса. Так. Ну, если кто захочет, ставьте лайки под этим видео. И если мы наберем, ну, нормальное количество лайков, э -э, ну, хотя бы тысячу лайков под этим видео, э -э, я вам покажу суперский рецепт кальяна без никотина, который вам не сделают ни в одной кальянной. Ну, как бы курение вредится здоровью, но это будет без никотина. Ну вот мы заложили в чашу этот грейпфрут, закрыли фольгой готовой, положили змеюку и ставим на кальян. Как похоже, все готово. Ставим теперь колпак. Так, поставили колпак. Пойдем сейчас за как это? На креплением наш муж по-моему, это называется. Ну, не помню, как точно АСОМ. Довольно таки неплохой вот замерз. Замерз, покрылся и не надеваем его на желтый шланг. Ну и потом нужно раскурить кальян, чтобы процесс как бы шел своим ходом.